Господи! Входи. Молли, ты останешься снаружи. Хорошая девочка. Муж дома? Да. Куда сядешь? На качалку или на диван? Садись со мной на диван. Это он? На лестнице. Хочешь, чтобы я его позвала? Нет. Это не тот, который мне нужен. Какой тот? Ты знаешь, о ком я. Где он? Слушай. Дик здесь ни при чем. Он думает, ты мой отец. Ты не будешь начинать все это снова. Хорошо, я найду его сам. Ты действительно не знаешь? Господи, папа, это был Куильти. Клэр Куильти. Да. Конечно. Куилти. Да. Он был единственным мужчиной, которого я безумно любила. А я, конечно, не в счет. И куда вы поехали? Расскажи мне. Все знали, что он неравнодушен к маленьким девочкам. Он снимал их на кинопленку в своем особняке в Паркингтоне. Но я этими вещами не занималась. Какими вещами? Две девочки и два мальчика, или, я не знаю, трое или четверо. Вивиан все снимала на пленку. Я сказала, ни за что не буду обсасывать этих мерзких мальчишек. Мне нужен только ты. И он вышвырнул меня. Я глядел на нее и не мог наглядеться. И знал столь же твердо, как то, что умру, что люблю ее больше всего, что когда-либо видел или мог вообразить на этом свете. От нее оставалось лишь легчайшее эхо той нимфетки. Но я боготворил ее, эту Лолиту, бледную, оскверненную, с чужим ребенком под сердцем. Все равно, даже если ее глаза потускнеют, даже тогда я буду с ума сходить от нежности при одном виде ее дорогого лица.
Лолита. Отсюда до старого автомобиля, который тебе хорошо знаком, 25 шагов. Сделайте 25 шагов со мной сейчас. Ты хочешь сказать, что дашь нам денег, если я пересплю с тобой в гостинице? Нет, нет. Я хочу, чтобы ты покинула эту дыру и переехала ко мне. Чтобы ты жила со мной. Ты ненормальный. Даже если откажешься, ты все равно получишь свое. Ты не шутишь? Нет. Вот, возьми. Возьми. Боже. Ты даешь нам 4000? Спасибо. Нет, не трогай меня. Я умру, если ты тронешь меня. Скажи мне, нет ли надежды, что ты поедешь со мной? Нет, душка, нет. Нет, я бы скорее вернулась к Клэру. Все, я ухожу. Я пойду. Я позову Дика попрощаться. Нет, я не хочу его видеть. Ло. Сможешь ли ты когда-нибудь простить меня за то, что я сделал с тобой? Молли, скажи гудбай. Скажи моему папе до свидания. Дик, отгадай, что это?